летом ты была приглашена на день рождения народного депутата Украины Ирины Бережной. Где вы познакомились? Потому что я не ожидала тебя увидеть на дне рождения в форте Деймарме среди приглашенных. Иру знают многие, я с Ирой познакомилась. Во-первых, благодаря уже такой собранной диаспоре в Киеве моих друзей. И прежде всего, конечно, я выступала в городе Харьков на главной площади. Это был день города. И Ирина там была и прекрасно нас встречала. То есть такая настоящая серьезная женщина. Сделала новые татуировки. Да. На руках. Что они означают? Мне кажется, конечно, это больше, знаешь, как украшения. Все-таки они такие маленькие. Дома всем сказала, я ухожу делать тату. Все такие, что же там будет, плечо, что, что, прихожу. Он говорит, ну что, где тату? Я говорю, вот. Все такие, а. Ну ладно, это ну, ладно. Муж не был против татуирова. Но как, как может что-то быть против <и> меня и, и кто-то? Во мне же ребенок не умирал, поэтому если я что-то очень захотела. Но вообще, э это звездочка это сердце. Чтобы в сердце жила всегда любовь, а звезда моя всегда горела.